بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. ألم نشرح لك صدرك Разве мы не раскрыли для тебя грудь твою? ووضعنا عنك وزرك И не сняли с тебя ношу, الذي أنقض ظهرك которая отягощала твою спину? ورفعنا لك ذكرك Разве мы не возвеличили для тебя славу твою? فإن مع العسر يسرا Поистине за каждой тягостью наступает облегчение. إن مع العسر يسرا За каждой тягостью наступает облегчение. فإذا فرغت فانصب Посему, как только освободишься, будь деятелен. وإلى ربك فارغب И устремись к своему Господу.